Здравствуйте, дорогие наши друзья! Здравствуйте! Сегодняшняя тема нашей встречи называется «Мужчины и женщины нового времени». Сегодня мы будем говорить о тех энергиях, которые уже присутствуют в нашей жизни, которые присутствуют на планете Земля, об этих новых энергиях, которые диктуют новые правила, новые программы взаимоотношений между мужчиной и женщиной. Если прошлое видео наше было посвящено теме родственных душ, то на этот раз мы полностью сконцентрируемся только на близнецовых половинках. Итак, что это за новые энергии, что это за новые отношения, какие в связи с этим возникают изменения на планете Земля и как к ним можно подстроиться, как можно их учитывать. Почему, собственно, нужно вообще говорить об этой теме? Потому что она, как я уже отметил в начале, она присутствует, она уже есть. Но поскольку она не всегда правильно оценивается, эти энергии, новые энергии не всегда правильно воспринимаются, в связи с этим возникает много вопросов и много проблем. И мы надеемся, что это видео, которое мы сегодня делаем, оно поможет вам в разрешении хотя бы некоторых ваших вопросов и некоторых проблем. То есть это видео будет иметь практическое назначение. Просматривая его, вы, возможно, мы на это надеемся, сможете не только почувствовать, но и сопоставить своей собственной жизнью эти энергии, новые энергии, что они в вашей жизни уже появлялись. Эти энергии появлялись, они начинали действовать в вас, действовать через вас, они начинали объединять вас с вашим партнером. Но, может быть, также помощь будет заключаться и в том, что вы сможете найти ответы на те вопросы, которые тогда у вас возникали, когда возникали эти новые энергии. Итак, тема сегодняшняя – это новые энергии и новые взаимоотношения между мужчиной и женщиной. Итак, новые энергии. Как они воспринимаются мужчиной, как они воспринимаются женщиной, и как они воспринимаются в их взаимоотношениях. Мы будем говорить о взаимоотношениях близнецовых половинок. Когда они встречаются, когда они, может быть, даже еще не узнали друг друга, как близнецовых половинок, когда происходит их встреча, то эти энергии уже начинают взаимодействовать. Энергии начинают проявляться, энергии начинают производить определенные изменения и в мужчине, и в женщине. И наверняка, если у вас была встреча с близнецовой половинкой, кстати, пожалуйста, не путайте встречу с родственной душой, потому что там возникают подобные энергии, похожие, но все же они не такие. Итак, если у вас была встреча с близнецовой половинкой, то эти энергии, новые энергии вы уже на себе почувствовали. И сейчас мы будем рассказывать, говорить, как это происходит, то есть как это чувствует, как это может интерпретировать мужчина, и так, как это чувствует, как это может интерпретировать женщина.
Момент встречи, момент узнавания близнецовых половинок. Вы сразу же чувствуете, первое, что вы чувствуете, необычайное притяжение. Это даже, может быть, нельзя назвать притяжением как таковым, а скорее единство. Вы чувствуете какое-то невыразимое единство, которое вдруг вас охватывает, вдруг у вас появляется. И это единство основано даже не на том, что вы, может быть, понимаете друг друга и можете говорить на одни и те же темы, и соглашаться друг с другом и так далее. То есть это не на вербальном уровне, а это на самом высоком духовном плане. Ваше единство возникает на духовном плане. И это те энергии, высоковибрационные энергии, которые действительно очень трудно описать словами. Но мы сегодня постараемся дать хотя бы некоторое описание. Итак, начнем, наверное, с себя. Что чувствует мужчина, когда возникают эти новые энергии? Он чувствует необычайный подъем энергетический, внутренний. Он ощущает некий позыв к какому-то действию, что он должен что-то сделать, и это что-то сразу же, и тут нужно подчеркнуть это особо, это действие какое-то новое, очень новое, ощущение свежести, ощущение того, что перед вами, точнее перед мужчиной, открывается новое пространство, новое поле деятельности, новое поле жизни. У мужчины это, как правило, проявляется в действии. Вот эта энергия, новая энергия, побуждает его к новому действию. И в первые часы, в первые, может быть, даже дни остается большим вопросом, что же должен сделать мужчина, что это за новое поле деятельности, которое открывается перед ним. Но тем не менее, вот эта энергия созидания, действия, энергия, когда хочется и даже нужно, необходимо что-то творить, созидать, она появляется. И мужчина это чувствует. Но еще раз, сегодняшняя наша тема – это новые энергии. Еще раз хочется обратить, что это действие именно новое. Что-то открывается новое, новые действия. Что чувствует мужчина? Это то, что чувствует мужчина. Что же чувствует женщина? Расскажешь? Я думаю, что женщина чувствует также новые энергии. И когда мы встретились, например, с Андреем, и произошло наше узнавание, это энергетический процесс настоящий. Так вот, когда это произошло, я также почувствовала, что отныне моя жизнь, она будет совершенно другой. Это было очень четкое ощущение, оно было внутри. И это действительно так и есть. Меняется жизнь и у мужчины, и у женщины. Но, конечно, по-разному. У мужчины это новая деятельность, у женщины это кардинально новая жизнь. И теперь она встретила того, за кем может идти куда угодно. И я помню нашу встречу, когда мы уже встретились после процесса нашего узнавания. Это была наша первая встреча, вот так, в неформальной обстановке. Мы просто шли рядом, беседовали, и нас окутывала невероятная энергия. Такое ощущение было, что мы пронизаны просто этими потоками энергии. И я помню этот момент, шел дождь, была весна, шел дождь, мы стояли под крышей какого-то здания, забежали туда, чтобы спрятаться от дождя. Мы стояли и молчали, потому что мы были не так давно знакомы, и какие-то темы между нами такие велись, очень действительно серьезные. И я задумалась, я молчала, а Андрей тоже молчал. И
И в это время я чувствовала, как из моей груди, из моего сердца, просто сама по себе, помимо моей воли, помимо моих каких-то желаний, представлений, циркулирует энергия. И она циркулирует между нами. То есть между нами циркулировала эта теплая энергия, энергия любви. И невозможно было ничего сделать, чтобы сказать: нет, этого нет, или я этого не хочу. Мы просто стояли, и я понимала, что происходит что-то такое, чего раньше со мной никогда не было. И что, в общем, не подвластно никакой оценке моего ума. Мы просто стояли, впитывали это состояние, эту энергию и наслаждались ими. И в тот день я еще почувствовала для себя очень важный момент в моей жизни, действительно поворот моей жизни. Потому что до того момента жизнь как-то она шла, какие-то были события, что-то менялось, но по сути ничего было неизменно. И вот в тот момент, в тот день, когда мы шли рядом, Андрей провожал меня домой. А я шла с ним рядом и понимала: все, я пришла. Я пришла, и теперь у меня есть мой дом с большой буквы. И этот дом, он рядом с моим мужчиной. И мы шли домой, меня провожали домой, но я уже не могла понять, куда я иду, зачем я иду туда. Потому что вот с того момента перестало существовать понятие прежнего дома, и внутри было ощущение, полное четкое ощущение, что я пришла, у меня есть все, чего я так хотела. Я обрела свой дом. И мне казалось, что мы можем идти бесконечно, и я буду продолжать идти за ним, за моим мужчиной. И если мы сейчас, вот не останавливаясь, пойдем на край света, я также пойду за ним, потому что отныне мой дом рядом с ним. Мой дом — это мой мужчина. Это было на самом деле такое грандиозное ощущение внутри, и было даже небольшое разочарование, когда я все-таки пришла к физическому дому. В свою квартиру. Да, к своему дому, к своей квартире, где жила тогда. И я подумала: ну как, ну ведь все, я, вот мы, пойдем дальше в наш дом. То есть возникает такая очень высокая, очень тонкая и очень трудно выразимая энергия, когда женщина, как вот рассказала Шанти, она чувствует, что она пришла, она уже нашла то, что ее душа искала, то, что она звала, о чем она тосковала, ее душа. Это нашлось, это возникло, произошло. И дальше она, вот Шанти сказала, что идет просто идет вместе со своим мужчиной, идет за ним. У мужчины это переживается иначе, эта энергия. Она переживается, что общего? Общее то, что чувствуется действительно, это общее пространство. Общее пространство энергетическое. Это то, что мы назвали облако тепла, потому что оно действительно осязается как облако тепла. Это облако, которое обволакивает вас двоих, которое как бы отделяет вас от всего другого мира. У вас возникает, зарождается, появляется ваш собственный мир, но мужчина чувствует помимо этого и еще какой-то очень-очень сильный зов вперед. Возникает вот эта очень мощная энергия ян, которая куда-то с огромной силой ведет вперед. И, собственно, так я вначале тебе часто и говорил: пойдем, нам надо идти. И мы действительно и много ходили, пешком гуляли, но это не главное. А я-то звал не туда, не пешком гулять куда-то.
Я звал вот в это пространство, в это новое пространство. Это было абсолютно четкое ощущение. Открылось новое пространство, и нам нужно туда идти. Но эти прекрасные состояния, состояние единения, энергетического единства, состояние вот это облако тепла, покой и какая-то очень-очень тонкая, очень легкая любовь. То есть она лишена всякой страсти и каких-то надрывных таких вот энергий там нет. Она очень-очень тонкая и очень легкая и такая почти неосязаемая, вот именно как единство. Я бы назвала ее чистая, потому что Чистая, да. это действительно та самая чистая любовь, в которой нет места вот другим каким-то уже плотским устремлениям, страстным порывам. Это действительно божественная любовь. Как еще иначе ее назвать? Просто единство и целостность. Ну, трудно подбирать слова, но те, кто встречал свою близнецовую половинку, они это прекрасно понимают. Да. Где-то так вот над вами, где-то очень высоко вот эта целостность есть, которая вас также объединяет. Можно, наверное, еще так сказать. Но это, конечно, первый этап, самый прекрасный, самый легкий, самый непосредственный, когда вам ничего не нужно делать для вашего единства, ни о чем беспокоиться, не решать никаких вопросов и проблем. Ничего этого нет совершенно. Все решено, все тихо, покойно и блаженно. Вы чувствуете это блаженство. И вместе с тем это не есть состояние какого-то расслабленного такого, знаете, созерцания. Нет, это наполняет вас такой могучей энергией, которая на самом деле влечет вас куда-то. Это такой поток энергии, он вас влечет. Вы идете. Вот когда мы, например, первое время после нашего узнавания, мы ходили рядом, гуляли, а это было, наверное, практически каждый вечер, да? Мы Да, встречались почти уже каждый вечер. после работы, это было позднее время, ну, хорошо, что это была уже весна, близилось теплое время, лето. Мы гуляли в нашем парке, и вот такое ощущение было, что там пронизано все нашими энергиями, энергией любви. И мы каждый день беседовали о чем-то, но не просто о том, что у вас было в течение дня и так далее. Это были такие наполненные беседы, говорил, конечно, мой мужчина, я его слушала по большей части, но это был удивительный взаимообмен наших энергий. И события развивались после этого. Просто такое было ощущение, что с космической скоростью. Ну, например, мог пройти один день, а мы встречались на следующий день вечером, и такое ощущение по событиям было, что прошла уже неделя, а может быть уже там и 2. То есть все очень было стремительно. И вот как раз то, что сейчас Андрей сказал, что нет никаких проблем. Никаких проблем нет. Это действительно так. И вам кажется, что само это пространство, которое вот образовалось вокруг вас, из этих энергий, оно действительно соткано из энергий. Это как вот бережные такие божественные руки спустились с небес, и они вас окутали вдвоем, окутали вас этой заботой, этой любовью, этим блаженством. И вот эти руки, они о вас заботятся. Вы это четко чувствуете, что какой бы вопрос у вас ни возник, что бы ни ждало вас впереди, все будет хорошо, потому что вот есть эта забота, есть кто-то свыше, кто эту заботу вам предоставляет, и он решит все ваши вопросы. Есть внутри полное четкое ощущение именно этого. Достаточно много феноменальных энергетических состояний, восприятий. Вот это восприятие времени, как будто бы оно спрессовывается, и каждая минута, она очень-очень насыщенная.
Все происходит, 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 происходит. Но в это же время нет никакого надрыва, нет никаких перегрузок, а все наоборот очень легко и очень естественно. Все как речка сама, вода течет в реке. И ощущения космические, что вы чувствуете друг друга действительно как две вселенные. И в то же время вы же видите друг друга и как люди, то есть это одновременное восприятие такое. Опять очень-очень трудно подобрать слова, когда вы смотрите на человека и чувствуете Вселенную. Вот. Причем Вселенная тихая, не какая-то там такая бурлящая, а тихая. Все очень тихо и мирно. Вот эти космические и чрезвычайно гармоничные энергии наполняют и вас изнутри, и обволакивают вас снаружи, создавая ваш мир. И нужно обратить внимание, что на этом этапе, первый этап, это узнавание близнецовых половинок, самый прекрасный, и он демонстрирует, этот этап полностью демонстрирует, что вы новые, вы уже другой человек. И дело не только в том, что у вас измененные состояния сознания возникают, и вы чувствуете действительно друг друга как Бог и богиня, как две вселенные. Дело даже не в этом, а дело в том, что вы себя в этом мире уже чувствуете абсолютно иначе. Вы другой человек, вы начинаете уже пока что преображаться. И ваша жизнь вокруг вас, она также начинает преображаться. Наполняется гармонией, наполняется покоем, вот этой чистой любовью. На этом этапе показывается, что есть новые отношения, есть новые энергии, которые проходят между мужчиной и женщиной. И есть новая жизнь, жизнь уже снаружи, не только внутри, снаружи, которая вам теперь доступна. Это показательная версия, демонстрационная версия того, как это может быть. Что это такое происходит на этом этапе, на этапе узнавания? Это происходит духовное пробуждение. Мужчина и женщина пробуждаются. Причем на этом пути, на пути родных душ, мужчина и женщина пробуждаются с особым, специфическим, так сказать, образом. Если вам знаком термин пробуждение, то есть, допустим, пробуждение в буддизме, есть пробуждение в индуизме, есть в нео-адвайте пробуждение, возможно, в других каких-то еще течениях религиозных, духовных используется этот термин. Но на пути родных душ происходит особое духовное пробуждение. В женщине пробуждаются все женские энергии инь, причем в самом прекрасном, самом гармоничном варианте, в самом полном варианте пробуждаются. В мужчине пробуждаются мужские энергии ян, то же самое во всей полноте. И эти энергии инь и янь начинают взаимодействовать, соединяться. Вот этот образ инь и янь в кружочке две рыбки как раз очень четко показывает, что происходит на этом этапе узнавания между близнецовыми половинками. Они чувствуют свою разность. Женщина и мужчина, они очень разные, энергии очень разные, поляризованные. Но в то же время они чувствуют свое единство. Вот это единство противоположности, они абсолютно четко это ощущают. Это очень особенное, феноменальное состояние переживания, которое возникает при встрече близнецовых половинок. Это 11-я и 12-я ступень на пути родных душ, самые невероятные, самые приятные, самые колоссальные, космические переживания происходят на этих ступенях. Но идет следующая ступень, ступень 13-я, и это уже другой этап внутреннего очищения.
Это энергия, которая пробудила мужчину и женщину близнецовой половинки. Она показала им все самое прекрасное, что изначально заложено в них, в их связи, в их единстве. Но теперь она начинает на 13-й ступени это же самое, энергия любви, она начинает их очищать. Она высвечивает те деструктивные программы, кармические узлы, кармические долги, травмы и так далее, и так далее. Все это деструктивное, она высвечивает, эта энергия, и поднимает на поверхность. Вот тут начинается, конечно, другое энергетическое взаимодействие, другого рода, другая вибрация, жесткая вибрация. В отличие от вибрации 11 и 12 ступени, где все было очень мягко и воздушно, и великолепно. 13 ступень имеет жесткую вибрацию, беспощадную, бескомпромиссную. Это, наверное, можно сравнить, как когда вы встретились, когда все было прекрасно, когда вы любили, вы чувствовали ваше единство, вы просто упивались этим райским блаженством, и вы фактически не ходили по земле, а плыли как бы над землей. Да, парили. И ощущали все время, что вы находитесь ближе к небесным сферам, чем к земле. И вот эта чистота, вот эта вот свежесть, вот эта невероятная любовь, эти космические переживания, все это фактически вы могли дотянуться до неба. Было такое ощущение, наверное, у многих. Такое духовное вознесение, можно сказать. Да. И вы чувствовали себя не просто Богом, богиней. Вы чувствовали, что вы действительно подобны ангелам. Вы чисты, вы ангелы. Как еще сказать иначе? Ну и потом вот этот диссонанс, 13-я ступень, она вас просто опускает на землю, вы падаете А туда. потом вы вдруг не просто спускаетесь, мягко паря, а вдруг в один прекрасный момент вы обнаруживаете, что вы с этих небес как-то так резко упали и оказались на земле. Кто-то даже говорит, что и ниже, Под землей. преисподней, да, можно так сказать. И там начинается самое вот это вот чистилище. И вы уже не испытываете вот этих высочайших, только высочайшие переживания, но испытываете и энергии другого рода. Как раз энергии, которые вас тянут вниз, именно тянут. Потому что когда идет внутреннее очищение, этап внутреннего очищения, и когда вы ощущаете в себе эти разрушительные энергии, вы чувствуете, что они вас не возносят, как раньше, наверх, а они вас буквально тянут, как присоска, вниз. И это также ощущается явно, как и до этого на 12-й, на 11-й ступени. Почему же это происходит, для чего? На самом деле очень простой ответ на этот вопрос, почему так возникает и для чего. Высветились все эти негативные программы для того, чтобы вы освободились от них. Потому что для того, чтобы жить в высоких сферах, для того, чтобы ощущать эту гармонию не в демонстрационной версии, как это было в начале, а уже всегда большую часть своей жизни, вы должны освободиться от того, что вас тянет вниз, как гири, как кандалы, вот эти все деструктивные программы, они вас тянут, вы должны освободиться. А освободиться от них можно только благодаря энергии 13 ступени. Энергия очищения. Энергия очищения, энергия, которая вас как будто бы перемалывает, как будто бы кожу с вас сдирает, у вас будет такое ощущение. И энергия, от которой никуда не деться. Ничего невозможно ни в каких, значит, ни в чем нельзя забыться от этой энергии, вы никуда от нее не спрячетесь. Вы можете идти там к друзьям, например, чтобы развеяться, или
еще какие-то там действия предпринимать, чтобы забыться, чтобы уйти от этого, но никуда нельзя уйти. Эти энергии, они вас уже, как сказать, взяли в оборот, и они вас начинают очищать. Это все то же самое относится к новым энергиям, Самое прямое имеет отношение, самое прямое. Только благодаря тому, что вы очиститесь на 13 и на 14 ступени в том числе, только благодаря этому вы сможете идти дальше по этому пути. Только благодаря очищению вы можете полностью воссоединиться со своей близнецовой половинкой. Неприятно, больно, тяжело, но все равно это во благо. Это нужно осознавать. И сразу же нужно сказать, что именно на этой ступени, на 13 ступени, происходит самое большое количество расставаний близнецовых половинок, потому что возникает неправильное восприятие этого периода. И вот тут как раз-таки могут быть ответы на ваши вопросы. Вопрос самый главный. Почему на 13 ступени, почему это начинает происходить? И неправильный ответ – потому что мы сделали что-то неправильно, потому что нам не суждено быть вместе и тому подобное. Это неправильный ответ. То есть возникновение всех этих испытаний, всей этой боли имеет природу совсем другую, имеет природу очистительную, не природу наказания, просто вас расплющить, просто вас наказать или просто вас развести в сторону, потому что вам не судьба быть вместе. Нет. Эта энергия имеет природу очистительную. Она вас очищает для того, чтобы вы были вместе. Вот это очень важный момент, который нужно осознать. И на первых порах осознать это бывает очень трудно, почти невозможно. Но если вы остаетесь вместе, даже несмотря на то, что больно, тяжело, через некоторое время, через несколько месяцев, ну, может быть, даже через несколько лет, что, в общем-то, нежелательно, лучше пораньше это осознать, через несколько месяцев вы начинаете понимать, что, проходя через определенные трудности, через определенную боль, вы становитесь все более едиными. То есть проходит какой-то момент внутреннего очищения, такой накал, такое бурление происходит, кипение, да? Оно вас очищает. Какие-то, может быть, маленькие программы, они ушли, деструктивные программы, они у вас ушли, и вы чувствуете вновь вот это ваше единство. Единство близнецовых половинок. Да. Это как раз показывает то, что энергия 13 ступени, очистительная энергия, она позволяет вам больше воссоединиться. Но удивительно то, что несмотря на то, что вот эта 13 ступень очищения, это очень болезненная ступень, это очень накаленная такая, да, накаленный период вашей жизни, вашего пути. Но несмотря на все это, несмотря на эти деструктивные энергии, несмотря на эти вот низкие вибрации, все, что вы чувствуете, как вот тяжесть такая, как скала какая-то, которая не дает вам пройти дальше. Несмотря на все это, чудо состоит в том, что даже в это время, когда у вас все болит, когда вы чувствуете, всплывает одно за другим, одно проработали, другое опять всплыло, даже несмотря на это, вы чувствуете ту самую любовь, которая вас объединила когда-то в начале вашего пути. И это как моменты такого отдыха на пути очищения. Но вы снова поднимаетесь именно благодаря этой силе. Потому что если бы не было силы любви, которая ведет вас, то, наверное, очень многие бы просто не смогли пройти этот этап. Они бы просто отказались, сказали: нет, извините, ну что-то мне это тяжело, я не хочу. Но вот эта сила любви, эта сила единства, это энергия, которую вы все время ощущаете, но не так уже явно, но периодически вновь как будто вас выливает новый поток энергии. И вы
поднимаетесь, вы ощущаете, что вновь вы идете, что вновь вы живете. И приходит осознание, что да, видимо, чтобы вот все время жить в этих энергиях, вам нужно избавляться от того, что мешает. Вам нужно проходить через эту боль. Но чудо состоит в том, что поток любви, он не уходит никуда. Вот это очень важная характеристика того, что эти отношения новые. Отношения мужчины и женщины – это новые отношения. Потому что если бы даже половину или даже, может быть, четверть от того, что вы испытываете на 13-й ступени со своей близнецовой половинкой, вот если бы даже четверть от этих всех болей, каких-то неприятностей самого разного рода, вот этих очистительных всех процедур, да, будем говорить так, если бы даже четверть вы испытали в обычных отношениях мужчин и женщин, вы бы просто сразу бы разбежались. И это правильно. То есть если встречаете, так сказать, обычного человека, и с ним начинается такое вот непонимание, мягко выражаясь, да, или какие-то неприятности, вот вы встречаете, представьте. Очень мягко выражаясь. Да, встречаете обычного человека, и вдруг у вас начинает все ломаться, какое-то невезение, со здоровьем все плохо. Вы очень быстро задумываетесь, наверное, я зря встретился с этим человеком, и мне нужно абстрагироваться от него, сказать прощай, и все. И, наверное, это будет правильно, наверное, скорее всего. По крайней мере, с повседневной точки зрения это точно правильно, потому что так и должно быть. И так и происходит. Если вы встречаете неприятного человека в обычной жизни, то вы с ним расстаетесь, потом выдыхаете, говорите, фу, ну слава Богу, вот теперь этого нет, теперь все нормально. Но если с близнецовой половинкой происходит это 13-я ступень, то вас все равно держит эта громадная энергия любви. И вот в эти какие-то перерывы между болью, между страданиями, между непониманием, между конфликтами и так далее, вот в эти перерывы вы чувствуете ту же самую любовь. Она вас точно так же соединяет. И у вас внутри есть четкое знание, что вы должны через это пройти. Мужчина это чувствует и знает по-своему, а женщина это чувствует и знает по-своему. И тут нужно сказать честно, что на этом этапе, на этапе внутреннего очищения, как правило, наверное, в 90% случаев, именно женщина, от нее зависит, будет ли дальше продолжаться отношения или нет. Потому что мужчина больше логик, он больше думает логически, он больше рационально, значит, раскладывает все, что происходит. Женщина больше чувствует душой и сердцем. Вот такова природа мужчины и женщины, что мужчина, он готов уйти из этих отношений, несмотря на то, что да, чувствует любовь, но вот разум у него сильнее, и он готов уйти и часто уходит. А у женщины сильнее сердце и душа, и именно она является таким вот скрепом, она скрепляет эти отношения, она держит их, но держит вот их не руками, да, вцепиться вот так вот и не пускать. Это не поможет. Там энергии гораздо более мощные. Вот эти энергии, которые вас разъединяют на 13-й ступени, они настолько сильные, что никакое физическое движение не поможет. А вот энергия сердца, энергия любви, она соединяет, которая исходит от женщины, она соединяет эту пару. Поэтому тут, на этом этапе, особенно многое зависит действительно от женщины, и точно так же было и в наших отношениях. Потому что когда мы встретились в 2012 году, и когда в конце 2012 года уже началось внутреннее очищение, не было никаких знаний об этом. Никаких знаний не было. И единственное, что мне как мужчине могло прийти в голову, на самом деле, что раз такие невероятные трудности, такие жуткие вдруг возникли события в жизни, просто катастрофические события, что рушится все. Вот раз это все возникло, значит, наверное, не должно было быть этой встречи, либо, может быть, должно, но теперь уже все. Вот уже закончилось, и теперь нужно расставаться. Вот других никаких мыслей не было. У женщины Шанти, она рассуждала
и говорила, и действовала совершенно иначе. Она действовала от души, она действовала сердцем. Именно благодаря этому и мы дальше шли. Благодаря... Это не вера, это нельзя назвать верой. Это то, что исходит у женщины в первую очередь, исходит от сердца. Сердце раскрывается, душа раскрывается настолько широко, сильно и мощно, что вот она вот этой энергией держит мужчину. Это энергия сердца и души. Это не вера, это сила, сила любви. Да, действительно все так. Так происходит. Вот что это такое новые энергии, вот что это такое новые отношения. И мужчина, чувствуя это, сейчас, секундочку, вот мужчина, чувствуя это, у него также начинает резонировать сердце, и в какой-то момент отключается ум, и если мужчина совершает мужской поступок, по-настоящему именно поступок, выбор делает четкий, он говорит: да, хорошо, я согласен с тобой, так есть, это правда. Мужчина соглашается, потому что это правда. Он говорит: да, действительно, мы едины. Несмотря на то, что вот эта боль, эти жуткие события, тем не менее мы едины, так и есть. И он соглашается на это, и он идет дальше. Они же идут вместе дальше, женщины. Хотелось немного дополнить, почему мы часто раньше, ну и сейчас также, уже там на личных беседах, на тренингах говорим о том, что когда вы встречаете свою божественную половинку, когда вы чувствуете вот эти невероятные энергии, да, любви, единства, когда вас возносит в небеса, и вы чувствуете притяжение, такое притяжение, которое никогда, может быть, в жизни не чувствовали. Более того, действительно так и есть, не чувствовали. И в это время некоторые совершают ошибку, некоторые пары, они воспринимают это влечение вот душ как влечение тел. И, соответственно, быстро переходит уже к таким, к земным отношениям мужчины и женщины, да? Почему этого не нужно делать? Вот мы как раз сейчас и рассказали о том, что... Земным, я тебя сразу же поправлю, это все-таки нужно говорить правильно, прямо это интимные именно отношения. Да, мы имеем в виду интимную близость, отношения, да. Конечно. Ну, это земная форма выражения любви, да, можем так сказать. Так вот, если вы переходите достаточно быстро к этой форме отношений, то у вас также быстро и с небес опустится на землю, и начнется этап внутреннего очищения. Чем дольше вы не переходите к этим отношениям, чем больше и длительнее вы сохраняете это чувство любви вот в своей душе, в своем сердце. Вот, например, у нас это было 5 месяцев с того момента, как мы узнали друг друга. Мы даже первое время не ходили держась за руку. Просто не было в этом потребности. Нас настолько объединяла энергия, что никаких там других мыслей и не возникало. Так вот, когда вы идете этим путем, идете вместе, когда нет никаких особых препятствий к вашему общению, то лучше не спешить, потому что тем сильнее будет очищение, и тем сложнее будет его проходить. И, к сожалению, мы тоже с этим столкнулись уже потом, через полгода нашего общения, и мы буквально почувствовали, что нас тянет уже и физически друг к другу. Это было тоже очень сильное притяжение. Но вот с того момента, как мы перешли к физическим отношениям, мы почувствовали, как будто... Все стало жестко. Как будто вот ушла та чистота, та высокая такая чистая любовь. И я помню, ты даже мне сказал, что все как-то изменилось теперь. Мы больше не чувствуем тех высоких энергий. Все что-то не так. Ну, я помню, что я ответила, кажется, что теперь мы спускаемся на земной план, и теперь должны уже... Та энергия должна действовать здесь, на земном плане, и это нормально. Но я также чувствовала внутри вот это сожаление от потери тех высоких энергий, той чистоты и свежести, той божественности.
Она также была, но не настолько ярко. И тут же началось внутреннее очищение. Буквально, да, через неделю, может быть. Ну, в этот же период, да. Ну, очень быстро. В этом же месяце началось такое очищение, и такие программы полезли, оказывается, из нас, что и мы никогда и не подозревали об этом. То есть мы хотим сказать о том, что новые энергии и новый тип взаимоотношений, какой представляет из себя тип взаимоотношений между близнецовыми пламенами, между близнецовыми половинками, этот новый тип взаимоотношений требует новых правил, нового поведения, нового осознавания и совершенно нового подхода к общению мужчины и женщины. То есть другая энергия диктует другие правила игры. Если в обычных отношениях вы можете делать многое чего, и вам за это ничего не будет, то в отношениях между близнецовыми половинками, если вы совершаете какие-то, как кажется, с человеческой точки зрения, небольшие ошибки, да, они могут повлечь за собой очень большие последствия. Энергии очень много, и небольшая ошибка вызывает очень большие последствия. Новые энергии, новые правила взаимоотношений. Да, но вот хочется добавить, что это не значит, что это только жизнь на высших вибрациях, что вы не будете людьми, что вы не создадите свою семью, свой дом. Нет, это совершенно не значит. Просто всему свое время. Просто в этих отношениях другое время. Ну, мы об этом говорим на 7-м аудиокурсе. Если у вас будет интерес, вы можете ознакомиться. Там очень подробно об этом говорится. Но на сегодняшней видеовстрече мы хотим просто дать понимание того, что это новые. Новые не только на этапе узнавания, но и на всех других этапах. Это все по новой. По-новому. По-новому. Новые правила взаимоотношений. Ну хорошо, на внутреннем очищении, наверное, дальше мы не будем задерживаться. Вроде бы в основном мы дали понимание этого. А дальше следующий этап. Идет следующий этап, называется трансформация. И это тот этап, который является ключевым, он является рубиконным. И те энергии, которые возникают между мужчиной и женщиной, между близнецовыми половинками, они приводят к тому, что процесс внутреннего очищения достигает своего апогея. Если взять такой образ, скажем, кипящего котла, то этот котел закипает уже полностью, абсолютно, там котел раскаляется до бела, да, а все, что там бурлит, уже по максимуму. Вот эта вот точка кипения достигает своего максимума, своего апогея. И если вы проходите через эту точку кипения, если вы не откатываетесь назад, если вы не уходите в бок, если вы не боитесь, а проходите дальше, если вы позволяете этой энергии дальше проходить через вас, то она вас трансформирует. В момент, когда вы достигаете апогея вот этого энергетического, происходит как щелчок, и вдруг все стихает. Те деструктивные программы или те кармические узлы или кармические долги, которые вас тянули, которые вас мучили, которые приносили вам боль, страдания внутренние и внешние, они отмирают, они отваливаются. Выражаясь таким шаманской терминологией, применяя ее, вот эти вот темные духи, которые есть темные программы, это одно и то же, они выходят из вас. Почему? Потому что, но выходят, если вы держитесь за любовь. Если вы остаетесь только вот в этих всех деструктивных программах, если вы их муссируете, если вы полностью в них погружены, то не произойдет трансформации. Нет. Вы будете ходить по кругу внутреннего очищения сколь угодно долго, может быть, даже всю жизнь. Хотя, в общем-то, этого не должно случиться, потому что вы просто не выдержите слишком большие перегрузки.
Но вы сможете пройти через это и достичь трансформации только когда вы все равно привержены любви. И когда вы смотрите на этот кипящий котел как будто бы со стороны, как будто бы наблюдаете его, он кипит у вас внутри, он раздирает вас внутри, он зовет вас, я не знаю, совершить какую-то пакость, да? Совершить что-то такое темное, что-то сказать такое очень больное, сделать очень больное, или вообще просто уйти, скрыться с глаз долой, там, как разбегаются пары, они разбегаются на 1000 километров друг от друга. Но вы этого не делаете, а вы просто позволяете этому быть и наблюдаете это у себя внутри. Происходит вот этот феномен. Щелчок, и все. Эта программа отваливается. Произошла трансформация. То есть вот эти новые энергии, которые проводят вас через все эти этапы, они вас ведут к тому, чтобы вы простились со старым, отпустили его, это старое, и тогда у вас будет возможность жить по-новому. На этом этапе, на этапе трансформации, если вы осознали, что с вами произошло, что с вами произошла трансформация, вы понимаете, что вот то, что вы раньше переживали, все вот эту боль, страдания, это было для этого момента, для момента освобождения и очищения. Почему это важно понимать? Потому что, как правило, трансформация происходит не такая, не глобальная, не всецелостная, то есть вы полностью как бы освободились прямо от всего, освободились и стали чисты, как перышко. Нет. Как правило, происходит трансформация локальная, и у вас отваливается одна программа, вторая программа. Так вот по очереди. Этих трансформаций может быть много. И если вы пережили одну трансформацию, вторую трансформацию, пережили на собственном опыте, вы уже просто знаете, когда в следующий раз приходит опять это внутреннее очищение, опять что-то начинает нагнетаться, вы уже говорите: ага, я понимаю, в чем дело. Я понимаю, что сейчас будет то же самое. Опять будет апогей, и опять будет щелчок, и я прощусь с тобой. Если вы это осознаете, значит, у вас все начинает происходить более конструктивно и менее болезненно. Вот такие это энергии, вот такие взаимоотношения, вот такая новая стезя, новый путь у близнецовых половинок. И, конечно, говорить об этом, оно гораздо проще, чем это переживать, но мы переживали это, и также мы знаем, что многие другие, кто идет этим путем, путем родных душ, переживают то же самое, переживают трансформацию. У всех одно и то же. Апогей, щелчок, тишина и освобождение. И вы чувствуете себя обновленным, вы чувствуете себя другим. И тут нужно заметить, отметить, что настоящая трансформация, будь то она локальная или такая всецелостная, глобальная трансформация ваша, личная, она приводит всегда к тому, что вы меняетесь, и меняется ваша повседневная жизнь. Это обязательно. Если вы думаете, что у вас произошла трансформация, но ваша жизнь не поменялась, значит, это не была трансформация. Либо она была очень-очень маленькая, какая-то совершенно незначительная, а скорее всего просто ее не было. Есть на этом пути такие иллюзии. Вас могут обманывать вот эти самые темные силы, они вас могут водить за нос и говорят: о, ты пережил трансформацию. А потом еще вам на ухо шепнут: ты великий, ты могучий. И вы еще, помимо тех программ, которые у вас были, вы еще себе приживете и духовную гордыню вместе с иллюзией, с целым букетом иллюзий. Тогда уже завязаете в этом по полной программе.
Поэтому нужно быть осознанным, и нужно быть внутренне правдивым, и лучше даже сомневаться, лучше даже перепроверить. А как я реагирую на свою жизнь, так как раньше или иначе? Трансформация приводит к тому, что вы совершенно иначе реагируете на свою жизнь. То, что у вас раньше, оно вас зацепало, какие-то события в жизни, да, вызывали у вас эти события и какой-то негатив, боль, отвержение, осуждение. Вы очень, так сказать, вот, очень ярко на это реагировали, да? После трансформации вы просто к этому ничего не чувствуете. Ну, допустим, у вас был какой-то в жизни человек, который вот вас злил, он вас бесил. Вы его вообще терпеть не могли, этого человека, да? А вот он вам все время как-то встречался или периодически. Но у вас вдруг произошла трансформация, вы опять с этим человеком встречаетесь, он говорит то же самое, что и говорил, он такой же, как и был, но вы уже к нему ничего не чувствуете, вы удивлены. Вы сами над собой удивляетесь, я вообще ничего не чувствую к нему, мне все равно. И даже наоборот, вы ему можете улыбнуться, а если он вам так порядком поднадоел разговорами, вы так вот спокойно скажете: да, пока, давай, в другой раз увидимся. Но вы не испытываете к нему уже вот тех эмоций, которые были. Те программы, которые взаимодействовали с этим человеком, они у вас умерли, их нет. Или то же самое взять для примера с какой-то ситуацией. Но это как бы приятный момент трансформации, да? А если не очень приятный момент, когда вы благодаря трансформации теряете прежний круг общения. Вы могли с людьми нормально общаться, не то чтобы они вам нравились, но нормально вот общались. А у вас произошла встреча с близнецовой половинкой, вот эти все вот процессы, да, потом трансформация, и вы понимаете, что с этими людьми вы уже не можете общаться. Не то, что вы их там не терпите, они какие-то не такие, какие-то все не такие, да? А просто вот уже ничего не связывает. Вот если у вас такое есть, просто специально возьмите, придите на встречу с таким человеком или позвоните, проверьте себя, как вы реагируете на него. Если ничего не будет, связи нет, все, она оборвалась, программы у вас этой нет, связь оборвалась с этими людьми, с этим кругом людей, значит, это трансформация. Это может быть приятно для вас, потому что это были не очень, скажем, интересные люди, да? А может быть для вас и совсем неприятно, потому что это, допустим, ваши родственники. Вы приходите на встречу с родственниками, сидите вот так вот за столом, они там что-то обсуждают, кто что, события, а вы как будто с другой планеты прилетели, вас это все вообще не касается. И ничего не чувствуете. Вас это не раздражает, и вас это не радует, вот как-никак. Посидели, салат поклевали и пошли обратно. Вот это тоже признак трансформации, но это уже может быть, так сказать, не очень для вас приятно, потому что, родственники все-таки, да? Но мне кажется, все же вернуться нужно к отношениям божественных половинок и к энергии все-таки. Вот, да. Когда происходит эта трансформация, когда действительно отмирает какая-то такая серьезная программа, которая не просто мешала вам жить своей божественной половинкой, поскольку мы говорим все-таки об отношении божественных половинок, и именно эта энергия вас держит вместе, и именно благодаря этой энергии вы начинаете проходить это очищение, потому что маяк на вашем пути — это любовь, это ваша божественная половинка, это маяк, который вас ведет. И вот если действительно, да, есть такая программа, их может быть и несколько, и она мешает вашей жизни, она настолько ей мешает, то есть она настолько диссонирует с жизнью новых отношений мужчины и женщины, да, нового времени, тут божественной половинки, что она просто не вписывается в ваши отношения, она просто их, срубает на корню. Если эта трансформация произошла, если эта программа ушла, то ваши отношения становятся не просто лучше, а вы чувствуете, как вы становитесь еще более ближе друг к другу.
Если раньше вы чувствовали ваше единство вот именно в небесных сферах, именно единство ваших душ, то сейчас вы чувствуете, как вы на каузальном уровне становитесь ближе друг к другу, как вас все больше и больше соединяет эта энергия. Чем больше вы очищаетесь, тем больше вы соединяетесь. И вот если действительно это происходит, тогда да, это была трансформация. Ну, их, конечно, может быть очень много. Совершенно верно, да. После каждой такой трансформации ваши отношения с близнецовой половинкой будут кардинально улучшаться и чудесным образом улучшаться. То есть если вы задаетесь вопросом, а что нам сделать для того, чтобы наши отношения улучшились, да? Вот и вы задаете вопрос, вот что сделать мне для того, чтобы мои отношения с близнецовой половинкой они улучшились? Пройти трансформацию. То есть вот эти вот все какие-то мысленные конструкты или заповеди, да, нужно вести себя вот так, а так себя не нужно вести, они в отношениях между близнецовыми половинками не работают практически. Не работают. Почему? Потому что все мысленные конструкты, они гораздо слабее, чем те энергии, которые вам мешают быть вместе, и тем более они гораздо слабее, чем те энергии, которые вас соединяют, вот эти энергии божественного единства. Вам не нужно задуматься, как себя вести, как говорить, как двигаться, там, я не знаю, куда ходить, куда не ходить. Вам нужно задуматься о том, точнее почувствовать и осознать, что это за программа у вас внутри, которая вот разбрасывает вас по разные стороны, как только вы начинаете общаться со своей половинкой. Вот что это за программа? Наблюдать за этой программой, изучить ее. Там достаточно такой большой процесс, мы об этом подробно говорим, опять-таки, на живых встречах, вот, но алгоритм, он именно такой. Алгоритм именно такой. То есть опять сравните, мы опять будем вновь и вновь прибегать к сравнению. Обычные отношения, привычные отношения мужчины и женщины, где действительно работают мысленные конструкты, где действительно работают заповеди, где женщина изучает свод правил, каким она должна следовать, и пытается следовать, старается следовать. Мужчина со своей стороны тоже что-то изучает, тоже старается что-то делать. У них там что-то получается, да? У близнецов половинок все это не работает. У них есть поток энергии, который их объединяет. Это могучая сила, фантастическая сила, просто энергия, которая их объединяет. А есть программы, которые разъединяют. Вот там логика такая. Установление отношений и процесс воссоединения – это процесс освобождения от этих программ, которые мешают. Ну и что хочется еще сказать такого утешительного и радостного, что даже если вы прошли эту глубинную трансформацию, если вас расстраивает то, что вы не можете находить общий язык со своими родственниками, может быть, со своими какими-то очень дорогими друзьями, то потом постепенно, с течением времени, этот контакт, он налаживается, но уже иначе. То есть вы становитесь другим, эти люди вас принимают другим, так или иначе. И вы уже выстраиваете другие отношения с прежними людьми, с прежними там родственниками, с друзьями, если это вам нужно. Отношения с миром, они обновляются. Да. Но что же получается, если мужчина и женщина говорят, я не хочу меняться, я нормальный, у меня все нормально, и жизнь нормальная, у меня все хорошо, я не хочу меняться. Это может человек, или мужчина, или женщина, как правило, это мужчина, кстати, он не хочет меняться, потому что он жестче по своей природе, а женщина все-таки по природе, по своей более гибкое существо. Но бывает и так, и иначе. Вот если один из двоих, он или словами это говорит напрямую, что он отказывается меняться и не хочет менять свою жизнь, ему страшно менять свою жизнь. Это действительно так.
или женщина, или мужчина говорят или не говорят этого, но подразумевают, что внутри это есть у них, да, тогда ничего не получится. Не получится воссоединение. Если вы чувствуете у себя внутри вот это сопротивление к переменам, или ну, где-то в глубине даже, да, вот как бы вы словами согласны меняться, но на самом деле внутри у вас есть страх. Вы боитесь. А как вы будете без этих программ, с которыми вы, наверное, жили всю жизнь, с рождения, наверное, даже, да? А теперь вдруг раз, и они уйдут. Как вы будете без тех связей, которые налаживались, может быть, всю жизнь? Может быть, это бизнес-связи, или, может быть, это связи вот такие вот родственные, или еще какие-то другие связи с друзьями даже, да? У вас страх, как я буду без этого всего? Вот если вы не пройдете, не преодолеете этот страх и реально не пойдете на перемену, значит, не получится воссоединение. Новые отношения, они потому и новые, потому что все обновляется, все. Вот на этом сделать нужен большой акцент. Только когда человек отпускает это все, как говорится, на волю Божью, останутся связи, хорошо, не останутся, тоже хорошо, значит, так и должно быть. Останется у меня этот бизнес, хорошо, не останется, ну, значит, будет другой. Вот если человек отпускает, если он доверяется этому потоку любви, если он остается с этой любовью внутри и отпускает все, значит, он на правильном пути. Если вы идете на воссоединение со своей близнецовой половинкой, значит, вы должны сделать именно так. Только позволив полностью обновиться в своей жизни, вы можете думать и серьезно надеяться на полное воссоединение. Но нужно обязательно уточнить, пояснить более подробно, чтобы было правильно понято. Это не значит, что вы должны специально, как сказать, сжигать мосты, обрубать свою жизнь, рубить как шашкой направо и налево. Ничего этого делать не надо. Жизнь, судьба, высшие силы, они сами вас освободят от тех связей, которые не нужны. А те, которые действительно нужны, они останутся, с ними ничего не будет. Они не пострадают. Можете быть в этом полностью уверены. Более того, они могут даже улучшиться. Они должны улучшиться. Кардинально улучшиться по сравнению с тем, какие эти отношения у вас были до вашей трансформации. И если, например, до этого у вас были отношения с родственниками, с близкими родственниками, такими как родители или другие родственники, да, если они были какими-то деструктивными, ну, не совсем гармоничными, а у кого-то даже бывает и дисгармоничными, то когда вы проходите вот этот период внутреннего очищения, затем происходит трансформация, и проходит какое-то время, конечно, вы прикладываете к этому усилия, вы начинаете иначе смотреть уже на то, что было раньше, и начинаете выстраивать новый мир, новые отношения. То эти отношения, которые раньше были дисгармоничными с вашим родственником, они налаживаются. И в тех отношениях тоже как бы отмирает то, вот, что оно раньше вас тяготило, что мешало, что, возможно, вам очень не нравилось. Так происходит. Такая энергия, она начинает перестраивать всю вашу жизнь. Она ее обновляет. Да, она ее кардинальным образом обновляет. Ну что ж, вот по поводу трансформации, главное в плане обновления жизни мы, наверное, рассказали. Дальше следует этап очень приятный и очень особенный. Этот этап называется преображение. После трансформации человек
и его отношения с миром, его связи, они преображаются. Взаимоотношения между близнецовыми половинками преображаются. Опять самым удивительным, самым феноменальным образом. Преображение приводит к тому, что вы обнаруживаете, возможно даже, обнаруживаете новые связи со своей близнецовой половинкой. То, что раньше, может быть, вы не замечали или там не придавали этому значения, или как-то иначе вообще на это смотрели. Теперь это обновляется, и теперь возникают новые связи, они вас еще крепче объединяют, еще крепче вместе держат, но именно уже вот гармоничным образом держат. Преображение ваших взаимоотношений, преображение вас как личности, преображение ваших связей с миром, с другими людьми. Это тоже целый этап. Он не является какой-то секундой или несколько минут преображения. Да? Вот трансформация произошла, вы почувствовали действительно колоссальное обновление, колоссальную чистоту внутреннюю. Это не есть вот весь этап преображения. Преображение занимает определенное время, иногда довольно длительное, потому что преображение, оно является не только внутренним процессом, оно также является еще и внешним процессом. Преображение приводит к тому, что вы начинаете иначе действовать и функционировать в этой жизни. И только когда вы иначе начинаете действовать, функционировать, вести себя, там даже говорить, там, скажем, двигаться, меняется ваше телодвижение, меняется ваш голос. Вот когда проходит некоторое время, это от нескольких недель до нескольких месяцев, и вы с новой энергией действуете во внешнем мире, вот тогда можно сказать, что этап преображения вы проходите, и вы, возможно, уже вот прошли. Почему об этом стоит говорить? Потому что это очень важная часть, которая закрепляет вашу внутреннюю трансформацию, она соединяет и закрепляет ее с внешней жизнью. Путь взаимоотношений близнецовых половинок – это целостный путь, это соединение духовного и повседневного, божественного и земного. И вот это соединение происходит явно, очень ярко, очень интересно и наполненно. Оно происходит особенно на этапе преображения. И у кого-то возникают вопросы, у кого-то даже растерянность. После того, как произошла с вами трансформация, и вы лишились прошлых своих программ, возникает вопрос, а что делать? Поэтому этап преображения, он очень важен. Новые энергии, новые взаимоотношения у близнецовых половинок, они достаточно быстро начинают интегрироваться в повседневность. Вот это соединение духовного и повседневного происходит достаточно быстро. Так устроена эта энергия, так она работает, так она проявляется. Поэтому если у вас возникла вот эта пауза, да, то не беспокойтесь. Эта пауза пройдет, и сама собой начнется новая песня. Уже действительно новая песня. Это этап преображения. И вот на этом этапе преображения, когда вы уже видите какие-то некоторые плоды, даже можно сказать некоторую награду, которую вы получили благодаря тому, что прошли все эти испытания, да, вы говорите: о, это прекрасно. Потому что то действие, которое вы совершаете в мире, оно наполнено вашей душой. Вот это мечта многих людей, чтобы жить по душе, чтобы заниматься тем делом, которое по душе, чтобы жить с тем человеком, которого любишь душой и телом, чтобы вся жизнь была, она по душе, ну, в основной части, по крайней мере, да. Вот эта мечта, она начинает воплощаться и буквально на ваших глазах, и это происходит почти само собой, почти само собой. Но до этого нужно, конечно, дойти. Да, не всегда так происходит быстро, как говорится, скоро сказка сказывается, да, не скоро дело делается. Говорить гораздо быстрее и проще. Да, говорить потом гораздо быстрее, гораздо легче,
потому что уже ты от этого не зависишь, ты в этом не находишься, и тебе проще уже говорить об этом. Но вот я вспоминаю наш путь совместный, и в частности мой путь, поскольку у Андрея была трансформация до нашей встречи, да? Это Да. было уже... Вообще стоит тут говорить. Ну, то есть РД опыт уже был, и я об этом тоже рассказывал. Это был опыт 2003-2004 года. Поэтому, да, это уже было во многом с РД-учителем. Это был опыт. Кто следит за нашим видео и за нашей деятельностью, вы знаете эту историю немного. Была встреча с РД-учителем, и благодаря этому опыту мне многое было знакомо, и поэтому многое было проще, оно было понятнее. Проще было начать действовать. Да. Потому что как раз мы начинали с того, что действовал мужчина. А у меня так произошло, что когда я встретила своего мужчину, того, которого я всем сердцем ждала, звала, и вот эта встреча случилась, и на этапе узнавания, на этапе вот этого космизма, 12-11 ступень, я просто была уверена, что моя жизнь вот в одночасье она возьмет и так быстренько изменится. Потому что я ощущала себя другой, и это правда, так и есть, так и было. И бывает у всех, кто встречал свою божественную половинку. Но когда этот этап прошел и начался этап внутреннего очищения, то он показал все те программы, которые я должна была доработать, которые я должна была искоренить, очистить и так далее. То есть я почувствовала себя той новой, но понадобилось несколько лет, чтобы я вот что-то начала делать из этого нового состояния. И это было нелегко, это подчас было очень трудно. И вот только через несколько лет действительно я почувствовала, что уже пора, что уже можно говорить о многом, о том, о чем я раньше молчала. Уже можно выражать то, что я чувствовала с самого начала тогда, с момента нашей встречи и общения в 2012 году. Уже можно что-то отдавать людям, что, казалось, я буду отдавать тогда, в 2012 году. Оно было, но оно было настолько незначительным, потому что основной момент был такой, что моя прежняя жизнь, прежние программы, все это должно было настолько очиститься, настолько уйти, чтобы уже вот действительно начать выражать себя по-новому, рассказывать о новом по-новому, а не по-старому. Поэтому у вас может быть и такой вариант вашего пути совместного. Это все довольно индивидуально, и кто-то проходит этап внутреннего очищения и приходит к трансформации, ну, допустим, за несколько месяцев, в течение 1 года. Это очень быстро. Если вы прошли внутреннее очищение за 1 год, пришли к трансформации, преображению за 1 год, то это очень быстро. Да. Потому что нагрузки колоссальные вы будете испытывать при этом. Но все же давай отметим, что чаще всего и, наверное, всегда вот за несколько месяцев такой, да, колоссальной нагрузки, все, и трансформация такая большая происходит, когда человек находится на внутреннем пути. Если вы находитесь на внутреннем пути, все эти процессы проходят быстрее. Да, потому что и менее болезненнее. когда вы находитесь вместе, когда вот вы каждый день вместе, потому что вы приняли решение быть вместе во что бы то ни стало, и вы уже расстались с прежними отношениями, все, вы строите новую жизнь. И когда вы вместе, то физически, то вы чувствуете такое усиление вот тех энергий на этапе внутреннего очищения. Деструктивных энергий. Да, деструктивных. Такое усиление, просто колоссальное. Но представьте, 2 эго сталкиваются. Когда вы сталкиваетесь с эго на внутреннем пути и сталкиваетесь с эго-партнером тоже, когда периодически, допустим, дистанционно вы общаетесь, это уже очень мощно, очень сильно вас разбрасывает, но у вас есть возможность с этим остаться наедине, то все же как-то это так проходит достаточно, можно сказать, гармонично, да?
безболезненно. Менее болезненно. Безболезненно для другого, по крайней мере. Не так болезненно для вас обоих. А когда вы вместе находитесь в одном физическом пространстве, то сталкиваются два эго, два разных мира, которые вы создали когда-то, и вы, и ваш партнер. Благодаря вот старым программам. Да, из старых программ. И это просто, я не знаю, это какой-то экшен получается, который вот можно по телевизору посмотреть. Триллер. Да, и подумать, что там все выдумано, на самом деле нет, не выдумано. Вы потом становитесь участниками этого триллера или экшена, как еще назвать? Главным героем. Главными действующими лицами. Поэтому в этом случае, когда вы вместе физически, и у нас есть такие пары тоже, они периодически спрашивают, вот у нас опять сложности, опять мы проходим. Это может растянуться на несколько лет. И, скорее всего, и растянется на несколько лет. Но я не знаю в этом случае, что лучше, что хуже. Я могу сказать за себя, потому что так получилось, что вот в нашей паре мой мужчина, он прошел раньше это внутренним путем. Многие вот эти этапы, о которых мы говорим, очищение, трансформация, преображение, он прошел благодаря внутреннему пути и встрече с РД-учителем. Так получилось и так было задумано свыше. Теперь это я точно знаю. Но если говорить о том, что лучше, внутренний путь или внешний путь, наверное, для каждого человека это индивидуально. Это именно то, что хочет ваша душа, к чему расположена ваша душа. Потому что, когда мы соединились и начались эти деструктивные энергии, очень сильно проявляться они начали, мы тоже задавались этим вопросом. Но я всегда знала, что мы не можем расстаться, потому что я буду терпеть все, я вытерплю все, я пройду все, что угодно, но я останусь со своей любовью и с этим человеком, которого я всю свою жизнь ждала. Просто вот такой путь у меня. У меня внешний путь. У моего мужчины был внутренний путь. Потом он объединился во внешний, когда он встретил меня. Это хорошее замечание, что вы даже со своей близнецовой половинкой можете идти и внешним путем, и внутренним путем. Вы можете быть на большом расстоянии друг от друга, и тем не менее проходить все те же самые процессы, потому что взаимодействие энергии будет, ваше общение какое-то будет, энергия будет все равно на вас влиять. Вот в этом еще одна феноменальная особенность. Даже вы, находясь за 1000 километров друг от друга, вот нам известны такие случаи, поэтому мы об этом рассказываем, мы знакомы с такими парами, тем не менее они чувствуют эти энергии, чувствуют и проходят все те же самые процессы. И тут нужно сказать большое «но». Но если вы идете внутренним путем, и даже если внешним путем, если вы идете таким образом, что каждый из вас осознанно проходит эти процессы, и каждый из вас дорожит этим единством, этой любовью, даже несмотря на то, что периодически это разрывается, периодически происходят какие-то очень серьезные, может быть, конфликты, тем не менее, если вы дорожите всем этим оба, и мужчина, и женщина, тогда вы вместе и идете, тогда вас ждет успех. Вы придете к воссоединению. Но если только один из вас идет, а другой говорит: нет, я не хочу, мне больно, тяжело, я не хочу меняться, да, я ценю нашу любовь, мне очень нравится, но нет, я ничего это делать не буду, и вообще я в это не верю. Он говорит, это все ерунда. Вот один верит и идет, и у него получается, и трансформация происходит, он меняется, и другой из партнеров, он смотрит на него и говорит: да, такие колоссальные с тобой изменения. Вот мы рассказываем просто реальные случаи, реальные примеры. И говорит: да, колоссальные изменения, но я вот как-то нет. Вот тогда получается так, что один уходит вперед, и он духовно развивается очень сильно, очень интенсивно, а другой нет. И единства не будет. Не будет. Либо, значит, тот, который ушел вперед, должен будет как-то вернуться и тянуть его туда, вот. Это колоссальный труд, на грани невозможного.
все-таки вдвоем должны идти. Кто-то может быть чуть вперед, кто-то чуть назад, попеременно, вот так вот может быть. Но должны вы идти вдвоем. Вот тогда вас ждет успех. Тогда он предрешен, этот успех, потому что вот это единство, божественное, космическое единство, которое вас связывает и которое вас ведет вперед, оно 100% гарантирует ваше единство. Полностью. Если вы сами на это идете. Новый тип взаимоотношений, он не дается так, что один ушел, а другой как-то притянулся. Нет. Оба работают. Оба должны работать на этом пути. Да. Работать вот каким образом? Осознавать, принимать, проходить через это. Очень много чего можно сказать, да? Вот, но должны двигаться вдвоем. Потому что часто пишут письма, обращаются за консультацией, приходят для того, чтобы... Приходит один из двоих близнецовых половинок и говорит, что нужно сделать. Мы всегда ведем работу в направлении того, что подтягивайте второго. Невозможно так, чтобы вы делали, а он ничего, и у вас будет единство. Так не получится. Ну, вот, к счастью, все же, наверное, такие случаи очень редкими являются. Когда кто-то один ну, совсем никак не хочет идти, мне кажется, уже это очень редкий случай. Есть такие пары, да, и мы их знаем лично, и с некоторыми общаемся очень так тесно, близко. И бывают даже такие вот уникальные случаи, когда ну, вот пара мужчины и женщины, их постоянно разбрасывает. Потому что мужчина не хочет принять полностью вот эти энергии, ну, как бы из-за своих мужских просто представлений. Но, несмотря на это, женщина его любит, она чувствует это единство, она продолжает идти, меняться, продолжает оставаться в этом потоке, в потоке любви. И потом происходит на самом деле чудо, по-другому это не назовешь. И эта любовь, которую она посылает, которую она через себя пропускает вот во время, когда они не вместе, она каким-то образом, эту любовь, этот поток, он творит чудеса. И мужчина возвращается и вдруг переоценивает свои прежние убеждения. И все у них начинается заново. То есть уже новый этап начинается. То есть эта энергия работает. Она настолько сильна, она на самом деле просто огромная, эта энергия любви на пути родных душ, особенно в паре божественных половинок, что ну, она помимо вашей воли даже начнет вашего партнера подтягивать. Он почувствует вдруг что-то, возможно, что и не сможет объяснить, но он почувствует эту любовь, эту энергию, вдруг придет к вам и вдруг скажет: ты знаешь, я вот тут подумал или подумала, все у нас оказывается так вот здорово, и такая у нас любовь есть. Давай все заново начнем опять вместе. Ну, вот это реальный случай, я рассказываю. Это чудо, которое творит любовь. Истинный вот этот поток любви, который есть основной поток на пути родной души. Так работает эта энергия феноменальным образом. Но вот опять нужно подчеркнуть, вот даже вот так с помощью ладоней, да, удобно показать. Вот один человек развивается, он принимает этот поток любви, он чувствует его в себе, он начинает его излучать, этот поток любви. И в первую очередь это излучение, так сказать, оно идет к его партнеру, ко второй половинке, вот близнецовой половинке идет. Если этот партнер принимает эту энергию, значит он значит подтягивается, так сказать, да? Если же он чувствует, но не принимает, тут уже ничего не поделаешь, потому что когда обращается с таким вопросом, что делать, если он не принимает, годами не принимает, и не только на словах, но и на деле, он живет другой жизнью, он, вот, скажем так, такой махровый материалист, вообще ничего, ни во что не верит и не хочет верить, и ничего не хочет слушать. Я вот тут несколько лет уже бьюсь, я люблю, вот, безусловная любовь и внутренний путь, а он ничего. Ну, тут уже вряд ли что-то можно поделать, только остается надеяться на огромное чудо, если вдруг вот он пробудится. Но это вопрос уже о готовности. Бывают такие случаи, когда, да, не готов. Один из двоих, как правило, не готов, но бывает и оба не готовы.
такие тоже случаи известны. Оба находятся на таком уровне сознания, на котором воссоединение невозможно, и оба, они по-настоящему не хотят уходить с этого уровня. Они хотят, чтобы вот на низшем уровне сознания они воссоединились, как близнецовые половинки. Такие случаи бывают. Близнецовые половинки встречаются, они чувствуют всю эту любовь, огромное притяжение, но и чувствуют, как их сила ведет куда-то, вот эти вот измененные состояния сознания, внутреннее очищение и так далее. Но они блокируют это все, потому что там есть внутренний страх очень большой. То есть они чувствуют, что идут перемены, очень большие перемены, и они блокируют это все. Оба бывают не готовы. Если вы блокируете перемены, если вы блокируете обновление своей жизни, каким бы вы ни считали себя достойным, успешным, там, я не знаю, каким угодно, и говорите, вот я успешен, я достоин, все у меня прекрасно, я ничего менять не буду, ни за что. Вот если вот так, то да, ничего не получается. Только открывшись переменам, может получиться воссоединение. Все обновляется, все должно быть новое. Перемены, крупные перемены, обновление всей жизни. Практически вся жизнь обновляется, когда вы встречаете свою близнецовую половинку и идете этим путем. Что же, к чему они приводят, эти перемены? Вот мы коснулись преображения, коснулись того, что все эти процессы, которые проходят, они имеют, безусловно, духовный характер. Люди после встречи с близнецовой половинкой, они обращаются к духовности, если не блокируют этот поток. Они обращаются к духовности, и эта духовная сила, любовь, чистая любовь, феноменальное единство, оно их ведет через все этапы, и оно их приводит к тому, что соединяется вот эта духовность и повседневность. Соединяется их высшая душа с их повседневной жизнью. После того, как они очистились от деструктивных программ, после того, как они прошли этап преображения, постепенно, почти незаметно, наступает такой этап, который называется служение. Служение с большой буквы. Когда наполненность, когда мужчина и женщина, пара близнецовых половинок, они чувствуют эту наполненность, в какой-то момент они уже не могут ее сдерживать, у них появляется огромная жажда деятельности, они начинают действовать, они начинают отдавать, потому что вот эта вот полнота, она требует отдавания. Это и есть служение, 18-я ступень пути родных душ. Именно к этому шло все, к тому, чтобы очистилась душа, к тому, чтобы произошло осознавание высшей души, предназначение личного и предназначение вот пары, парная миссия, чтобы произошло вот это полное осознавание этих всех высоковибрационных состояний, и потом соединение с повседневностью. Это награда. Это огромное благо, когда то, что вы делаете, исходит из вашей души. Когда ваши действия, они не продиктованы какими-то соображениями, там, конъюнктуры, что модно, не модно, что доходно, недоходно и так далее. Они продиктованы в первую очередь соображениями вашей самореализации, реализации вашей души. Это благо, это награда, это счастье. Да, и в этом, конечно, есть огромный плюс, огромные преимущества, но есть и небольшие минусы. Как всегда. Да, потому что во всем, что есть здесь на Земле, обязательно есть то, чего нам не хватает. Есть то, что прекрасно, но в нем нет чего-то другого. И также, когда вы начинаете отдавать из того, что вы есть, из того, что вам показали высшие силы в вашей паре, у каждой пары у них свое предназначение. И я думаю, что на самом деле нет таких пар, у которых предназначение будет одинаковое, потому что много различных людей, много путей, много сфер, где можно проявиться именно той паре.
божественных половинок. Поэтому вы всегда будете знать, что то, что вы делаете, оно продиктовано вам свыше, и это ваше. Это не может никто у вас отнять. Но какой в этом есть минус, если это так можно назвать, то вы просто уже не сможете заниматься чем-то другим, чем могли, например, с легкостью заниматься раньше. Ну, взять какую-то работу и выполнить ее. Вот, например, есть такой период, когда не хватает вам материальных средств. Такие периоды есть у всех и всегда. Особенно, когда происходят какие-то изменения в жизни. И вы думаете, нужно заработать. Вот эта мысль, она не сможет быть воплощена уже так, как вы могли бы это сделать раньше. Ну, например, пойти что-то продать, пойти где-то поработать. Вы почувствуете, как ваша душа, в вашей душе это вызывает огромное сопротивление. И вы будете знать с каждым разом, чем дальше вы будете идти вместе, тем больше вы будете в этом убеждаться и уже будете понимать, что со своего пути вы свернуть не можете. И что вам нужно именно на нем что-то углублять, расширять, меняться, менять форму своего потока деятельности. Но никак не возвращаться к прежней программе. Вы просто не сможете этого сделать. Если вы это сделаете, вы почувствуете, что вы предали свою душу. И я думаю, что, наверное, это очень редко случается. Это практически невозможно Это сделать. невозможно, да. Это что-то похожее на такое медленное самоубийство. Да. Если вы, познав свое предназначение, раскрыв свою душу и начав действовать, даже встречаете непонимание, встречаете, может быть, даже какой-то негатив, это больно, это неприятно по-человечески, но свернуть с этого пути вы не можете, вы не в состоянии. И если вдруг в какой-то момент вы попытались пойти куда-то в Бог, да, что-то другое сделать помимо вашей миссии, вы чувствуете, ну, я не знаю, как это, с чем это можно сравнить, но, во-первых, вы совершаете преступление, это есть ощущение. Для своей души. Для своей души. Вот внутреннее преступление, такой очень большой грех вы совершаете, во-первых. А во-вторых, это вызывает отвращение еще и к себе, к самому. Очень большое отвращение к себе. И, ну, в общем-то, это, я не знаю, это целый набор очень негативных переживаний. То есть, если вы уходите в Бог, то есть вы можете идти только по своему пути, делать только то, что ваше. Вы не можете делать чужого. Вы со временем, когда вы уже достаточно долго по этому пути идете, вы не можете брать чужое. Вы не можете себе что-то присваивать, потому что это не соответствует вашей миссии, вашему пути. Не потому что это вот нехорошо, там, да, там люди осудят и так далее. Это не влияет на вас, то, что там другие скажут. На вас в большей степени, в абсолютной степени влияет ваша душа. Она вам не позволяет это сделать. Влияет самое главное, не то, что скажут люди, а то, что скажут ваши родные высшие силы. Да, потому что да. Потому что пойти против них вы уже не можете. Потому что ваша душа будет всегда знать, что поток, он вам диктует, ваш поток. Развивайся в своем. И на самом деле там очень много того, что вы можете делать, исходя из того, что вам дано. Это очень трудно, я вот даже подобрать слова очень трудно. Почему человек не может свернуть со своего, да, вот почему? Трудно, если просто слушать как Да. информацию, это очень трудно воспринять, и вообще, думаю, непонятно даже, почему это нельзя пойти да и сделать там что-то такое другое. Невозможно просто. Просто невозможно. Но те люди, которые это прошли, и такие люди есть, и они нам пишут, и они пишут те же самые слова, что говорим мы. То есть эти люди могут даже не встречаться с нами и не слушать наше видео до этого. Они пишут нам то же самое, о чем говорим мы, потому что невозможно, потому что поток говорит именно так. Потому что вы не можете предать свой путь и свои родные высшие силы. Вы пришли к себе истинному, и вы уже не можете его предать. Вы не можете быть кем-то уже другим, потому что это действительно смерти подобно. Это просто невозможно.
Вот сейчас сидел, думал, вот какой образ. Представьте, что когда вы идете своим путем, вот уже после преображения, это 18-я ступень начинается, и дальше 19-я ступень, это миссия. Вот вы идете своим путем по этим ступеням, 18-19, и вы дышите кислородом. Ну, просто дышите, да? Вот уже привыкли к тому, что это происходит. Если на первых порах это вызывает восторг и это супер, действительно, это великолепно, то потом как-то привыкаешь более-менее, ну вот дышишь кислородом и дышишь. И вдруг по каким-то причинам раз и вбок, и вы чувствуете, что дышать нечем. Все, кислорода нет, воздуха нет. Вот такой вот образ, когда вы сходите со своего пути, занимаетесь чем-то не своим, да, то вы лишаете себя просто кислорода, вы задыхаетесь. Вот такой образ. Ну как назвать это минусом или не минусом? Ну, я не думаю, что это минус на самом деле, Да. как вот в его полном понятии. Это, конечно, не минус. Минус — это ум вам так скажет, да, вот это минус. Ты не можешь вернуться назад. Но я думаю, что все те люди, которые пришли к своему пути, которые обрели свой путь, обрели это счастье, быть собой истинным, проявлять себя, они нисколько не жалеют о том, что они не могут вернуться назад. Когда вы приходите к 18-й ступени, это такое ограниченное служение, 19-й ступени – это уже широкое служение, миссия. Даже приходите к 18-й ступени служения. Если вы проявляете осознанность, вы очень быстро, четко понимаете, что на самом деле, оглядываясь назад, ваша встреча, ваше узнавание с близнецовой половинкой, прохождение по этим очень серьезным, тяжелым этапам внутреннего очищения, трансформации, потом еще на преображении, там, испытание медными трубами идет. Вот прохождение всех этих испытаний, все это было для того, чтобы у вас возникла новая, качественно новая жизнь, совершенно с иной парадигмой, парадигмы служения. Если до того, до встречи с близнецовой половинкой, до прохождения всего этого пути, парадигма была потребительская, взять, нужно взять. Для того, чтобы выжить, нужно взять. То теперь, после того, как вы пришли к служению, парадигма отдать, чтобы жить, в том числе и материально жить, и вообще вот духовно жить во всей полноте. Вы должны отдавать. Конечно, отдавать не всем и не все, потому что ваше служение, ваша миссия, она имеет какое-то направление, она имеет определенную задачу, и то, что выходит за пределы этой задачи, это уже не ваше, вы не можете это делать, вы не можете отдавать всем все. Ну вот как вот мы приводили такой пример, да, вот пришел к вам сосед и говорит, вот тут яблоня у меня не растет, не знаю, вот сажаю и не растут яблони, помоги мне. Вы говорите, я не садовник, я не знаю, я не понимаю. Вот если к вам обращаются другие люди, которые просят у вас помощи, совета, но это не входит в вашу компетенцию, это выходит за рамки вашего пути, вы ничем не можете им помочь. Максимум, что вы можете, ну как-то приободрить его, ну там, не переживай, вырастут яблони. Вот все, что вы можете это сделать. Вот. Поэтому нужно иметь в виду, что миссия, она имеет свои задачи такие конкретные. И выполняя эти конкретные задачи, вы на правильном пути. Вот что это за новая энергия. Вот что это за новые отношения. Близнецовые половинки встречаются и проходят этот путь для того, чтобы потом обрести новую жизнь. Качественно новую жизнь, с иной парадигмой, с иными наградами, с иными радостями и с другими печалями, может быть. Все совершенно меняется, абсолютно меняется. Поэтому и тема сегодняшней нашей встречи была «Мужчина и женщина нового времени». Эти энергии уже приходят на Землю, энергии близнецовых половинок. Эти встречи случаются
гораздо чаще, чем раньше это было. Сейчас таких встреч очень много, а, наверное, в недалеком будущем будет еще больше. Поэтому требуются вот эти новые знания, требуется новое осознавание, требуется новый подход, новые видения. Зачем встречаются мужчина и женщина в близнецовой половинке? Только для того, чтобы им было хорошо, чтобы они сидели около окна, пили чай с печеньями и говорили, как им хорошо вместе. Нет, ни в коем случае. Близнецовые половинки встречаются для того, чтобы потом нести что-то в мир. Отдавать вот это вот служение с большой буквы. Вот для этого. Если вы, встретив свою близнецовую половинку, надеетесь на то, что пройдете вот эти все тяжелые этапы, а потом просто будете жить вместе, и, ну вот как все остальные люди, скажем так, да, зарабатывать деньги, что-то еще, то нет. Не получится. Вы сможете вместе жить, если пойдете вместе дальше, на следующие ступени, 18, 19, будете служить. Поэтому с самого начала вы можете уже быть морально или так информационно, по крайней мере, быть к этому готовы, что вы движетесь к служению. И вы знаете, вот в этом смысле хорошо рассказать один пример. Обратилась одна пара на консультацию, тоже близнецовые половинки, как выяснилось на консультации, достаточно молодые люди. Был такой запрос. У нас миссия, да? Мы хотим выполнять миссию. Почему у нас не получается ее выполнять? Почему вот мы там вот в этих проблемах? Выяснилось очень быстро, что забегает вперед мужчина и женщина, вот эта пара. Они на самом деле только на 13-й ступени, там только-только начинается внутреннее очищение. Они только-только спустились вот с этих небес, 12 и 11 ступени. И им нужно пройти еще много чего, прежде чем будет у них миссия. Вот это еще нужно знать. А они уже что-то планируют, они говорят, я хочу вот это, я хочу. Вот это вот «я хочу» – это уже не миссия. Да, это не миссия. Вас впереди ждет то, что вас ждет. Я хочу – это желание эго. Я хочу – это уже вас отбрасывает там за 9-ю ступень. Туда, где, да, действительно, эго работает. Поэтому идти по этому пути – это без «я хочу». И прийти к ступени служения – это тоже без «я хочу» или «мне нравится», или «это модно», тем более. Да? Это вот востребовано, модно, мне нравится, и родители не против. Вот пусть у нас будет такая миссия. Нет. Миссия только то, что вам дано. Вам нравится это или не нравится. Это может быть вообще не популярно, может быть в современном мире не принято или недооценено, но вы ничего не можете с этим поделать. У вас такая миссия и никакая другая. Вот. Что интересно, то, что у каждой пары божественных половинок у них своя особая миссия. Но, пожалуй, вот самая главная миссия всех пар божественных половинок — это нести свое служение в мир, отдавать эту энергию, которая вначале вас невероятно соединяет. Энергию любви и единства. Это основная миссия всех пар божественных половинок. А уже как вы ее будете нести, тут уже у каждого своя миссия. Это да. Безусловно. Безусловно. Вот интересно, еще хочу пару слов сказать. Однажды в самом начале нашего общения, когда мы начали действовать в интернете, рассказывать о своих отношениях, вообще об отношениях родных душ, встретился мне очень интересный ченнелинг. И вот там слово в слово было написано о том, что приходит новое время. Новое время, по-моему, называется этот ченнелинг так: «Звездные пары вместо кармических браков». И там написано о том, что, кажется, с 2011 года или с 2009 года на Землю спустился новый поток энергии. И прежние отношения, они себя уже изживают. И на смену этим прежним отношениям, где люди соединялись там по формальным соображениям, по соображениям комфорта, удобства или так далее, на смену этим отношениям приходят другие отношения. Отношения мужчины и женщины основаны на их единстве божественной любви. Вот именно такими словами. И это, конечно же,
божественных половинках шла речь, о том, что сейчас приходит новая форма отношений мужчины и женщины. Новые потоки энергии идут на Землю. Но ченнелинг, его принять достаточно быстро можно, а вот уже здесь, на Земле, проходит достаточно долгое время, чтобы действительно это начало происходить. И вот мы уже 6 лет почти в этой сфере говорим, рассказываем, действуем, сами живем в этом потоке. И только вот, наверное, последний год мы стали замечать, как действительно эта тема уже распространяется с огромной скоростью, что начали встречаться божественные половинки самых разных возрастов, в разных точках нашего земного шара, совершенно различные обстоятельства. Но вот этот поток, который был тогда послан на Землю, о котором вот в том ченнелинге я читала, 2009 год, сейчас он разрастается с большей скоростью. И сейчас все больше и больше люди, даже вот просто люди далекие от этой темы, они где-то увидели эту тему «Моя божественная половинка», и они хотят встретить свою божественную половинку. Это не случайно, потому что идет этот поток, эти потоки энергии идут на Землю. И это прекрасно. И вот оно и есть новое время. Новое время уже пришло, это просто очевидно. Очевидно. То, с чего мы начали, с этой фразы, что пришли новые энергии, пришли новые отношения, этой же фразой мы и будем заканчивать нашу сегодняшнюю встречу. То, что эти новые энергии пришли на планету Земля, это просто факт нашей повседневной жизни. То, что этих встреч, этих отношений становится все больше и больше, точно такой же факт. Это не то, что, как несколько лет назад казалось, что-то такое радужное, что-то такое, как просто вот подарок такой на Рождество. Это то, что требует принятия, то, что требует огромной, иногда колоссальной работы для того, чтобы принять эту энергию. И сейчас на этапе перехода, на планетарном этапе перехода, когда заканчивается старое время и только начинается новое, оно уже началось, вот этот этап перехода, он, как всегда, любой переход – это самое сложное, это время перелома, время кризиса. И самые сложные моменты взаимоотношений близнецовых половинок, они происходят сейчас. Они происходят сейчас. Но пройдет еще не так много лет, и это будет легче, это будет понятнее, это будет уже достаточно естественно. Если 6 лет назад, когда мы начинали, это выглядело экзотикой или выглядело сумасшествием, то сейчас это уже принимается, это более-менее естественно. Но еще нет полного понимания. А через несколько лет будет уже гораздо большее понимание. Будет понимание того, что эти новые энергии и новые формы отношений, такая великолепная, такая, я не знаю, лучезарная форма, такая прекрасная форма новых отношений, она требует отказа от старого. И вот в этом потоке любви близнецовых половинок и происходит отказ от старого. Отказ от старой парадигмы потребления, парадигмы эгоизма, парадигмы власти друг над другом, мужчина и женщина, постоянно перетягивают канат, кто главный, кто будет иметь власть. Вся эта парадигма уходит, и приходит новая парадигма единого служения, феноменального единого служения. Когда женщина отдает свои женские энергии в мир, то есть в деятельности отдает эти женские энергии, мужчина свои мужские энергии отдает, эти энергии соединяются и единым потоком идут в мир. Это великолепно, это прекрасно. Вот об этом мы сегодня хотели рассказать, и надеемся, что эта встреча, то, что мы сегодня рассказали, и как мы это рассказали, сможет помочь вам на вашем пути, сможет помочь вам сориентироваться, освободиться от каких-то переживаний, принять верные решения в своей жизни и пойти, самое главное, пойти по тому пути, который открылся, который есть, который нужно только принять с полным доверием,
с полной любовью, обязательно с полной любовью и с огромной благодарностью. Да будет так. Да будет так.